Всем привет, дорогие друзья, с вами Геймер. И сегодня будем играть в самую популярную игру. Это игра Ocean is Home. То есть океан то ли вне дома, то ли над домом. Ну, короче, как-то так. И я уже чуть-чуть поиграл. Первый день вчера играл в эту игру. Еще ничего не понимал. Игра это очень классная, поэтому советую вам всем всем в нее поиграть. Обязательно подписывайтесь на канал Германа. Герман из классик, он снимает фифу и фудрафт. И недавно он выложил видео, где он снял фудрафт 193. Ну, это очень трудно их собирать, сами попробуйте скачать фифу и попробуйте. Смотри, он собрал. Сейчас фудрафт 193 мало кто собирает, обычно собирают 191 за 5 минут, 192 за сколько-то там еще минут, ну и так далее. Ну, а мы начинаем играть. Нажимаем продолжить игру. Вот видите, я уже чуть поиграл. И продолжаем нашу игру. Добытая руда переплавляется в печенье, серу, металл и другие вещества. Добытая руда, это что у нас, какая руда у нас там была? Ну, вроде тоже какая-то сера у нас была. Серная руда на серу. Тут есть такая фишка, ребят, да, что если ты убил животного, к примеру, кролика обычного, то здесь можно положить в его, самого его, разное какое-нибудь говно, которое вы собирали, и у вас есть забитый инвентарь. Можете сложить этот инвентарь в него. А от него забрать мясо, шкуру и жир и ткань вроде бы. О, как видите, я уже здесь в доме, да. Очень хочу есть. Прям нужно топор. У меня, кстати, топор уже каменный. Сейчас покажу, какой у меня топор. У меня каменный топор. Я просто хочу металлический. Я не знаю, где добыть металл. Потому что он добывается хрен знает где. Ага, вам показалось, что я иду в рай, да? Ничего себе. Надеюсь, я закрыл дверь. Как видите, я построил себе уже хату. Я уже живу на хате. У меня такая фишка, когда я, например, сдохну, я ставлю прямо где-то рядом с домом. Сейчас я отправляюсь в поиск еды. Как видите, у меня тут совершенно все другое. Снимают люди вот этот вот Ocean is Home версии другой совершенно. У меня версия 0.83, у кого-то версия 0. Какая-то там самая отсталая, у меня вот такая. Не судите строго, потому что за такую версию, потому что мне она очень нравится, поэтому... Ну, потому что здесь более как-то, знаете, если можно сказать, как-то более вот тут вот навыки, да, вот сколько ты там делаешь, что-то тут. Жалко, их нельзя прокачивать, но навыки хотелось бы прокачивать, да. Тут есть режим охоты, то есть ты можешь нацелиться на врага и бить его сколько хочешь. Да, у меня есть кварцевый песок, серная руда, камень и дерево. Я уже сделал себе костер, в принципе, но почему-то я сунул в него туда мясо. Оно почему-то вдруг у меня костер погас и мясо исчезло. Вы посмотрите, почему? Почему? Я просто вообще ничего не понял. Посмотрел в инвентарь, думал, она сразу сложилась в инвентарь.
Нихера, ребят, она сразу в инвентарь не сложилась. А просто исчезла. Так, режим охоты активирован. Вот, мы на него уже нацелились. Ох, какое. Погодите, ребят, немного что-то пролагивает. Сейчас, погодите. Так, помощь, ошибка, нет. Все, убили мы его, ребята. Отлично. В принципе, я здесь убивал уже кроликов. Пока что для меня это было самое беззащитное животное. Я думал, олени тоже дерутся, но они не дерутся, ребят. Поэтому мы только что с вами сейчас, ребят, забороли целого оленя. И этот просто жиг блеск. Вот сейчас нажимаем на него, короче, на этот пальчик. И открывается его инвентарь. Если у вас забит инвентарь, вот как у меня, всяким разным шматьем берете, просто скидывайте туда. Оконный проем, я хотел его использовать, но почему-то он мне не подошел. Ну, это не страшно, кварцевый песок туда тоже скидываем. Штык я оставлю. Штык он мне нужен. Ну все. Если больше здесь ничего скидывать, мы подвинем сюда. Штык. Сюда можно подвинуть. Камень можно, в принципе, убрать. Вот, и сейчас забираем, короче, мясо. Да, это еда написано. Так, 4 ткани. 4 жира. И остальное остается в нем. Дальше нажимаем мы респаун. Нажимаем эти строчки. Респаун. Ну, короче, респаун прямо. У меня дом построен, в принципе, рядом с респой, можно так сказать. Так сказать, это очень хорошо, потому что если я респавнюсь около своей лодки, и знаете, ребят, в чем прикол? То я могу вообще просто взять, распнуться сюда и бежать к дому. И все, меня здесь больше никто не видит. Понимаете, фишка-то в чем? Вот дом строите с самого респавна, если вы около респавна, да, то обязательно. Вот посмотрите, где у вас респаун, и можете прямо дом строить прям на респе. Наверное, сейчас мы придем в дом. Я чуть-чуть там понямкаю. Ну, пожарю, наверное, один. Вот, видите, уже вдалеке виднеется мой дом. В принципе, от респы тут идти, ну, буквально километр где-то. Ну, скорее всего, наверное, километр. Потому что... Еще даже камера дверь.
Открывайся избушка. Избушка. Опа, попросту мы залетаем. Дальше. Открываем дверь. То есть, типа, надеюсь, я ее закрыл, да? Да ё-моё. Ребята, так сложно поворачивать. Ой, жесть. Вот она. Ладно. Мы закрыли дверь, да. У нас получилось. То есть режим охоты здесь, знаете, на чем он основан? Если вы не можете поймать животного так вот просто, за ним бегаете, нажимаете режим охоты, он у вас светится красным, и вы нацеливаетесь на животного, и просто можете за ним бежать и держать кнопку атаки, и все. Подходим к нашему костру. Дальше вперед. О! Костер наш. Что? Ребят, вы чё, охренели совсем? Окей. Дерево, 15 штук сюда. 15 штук. Все, дерево сюда. Мясо туда. Разжигаем огонь. Мясо-то не надо нам. Точно нужно мясо положить туда. И 15. Вот штуки 3 положу сюда. Штуки 3 положу сюда. Разжигаем огонь. Вопрос, он не разжигается. Тогда почему это штуки 2? 3 до 3 будет 6. Так что давай мне. Штуки 3 мне надо. Блядь, да. 3 сюда. И 3 туда. Да почему опять 2? 3 говорю. Во, все. Сейчас тупо нажимаем разжечь. Разжечь огонь. Ох, у нас пошел наш огонек. Он у нас разжегся. Так, дальше нажимаем мяско. Надо топор тоже убрать. Там, короче, мясо. Сука, где мое мясо? Да вы чё, блядь, совсем охуели? И чё, куда мое мясо девается? Простите, конечно, но куда мое мясо девается? Не, серьезно, я вот сейчас это точно серьезно. Куда, мать твою, мое мясо девается, когда оно пожарилось? А? Ну вот, ребят, вы видели это сами, мясо просто пропало. Пусть знает, что за хер, куда пропало и зачем. У меня 11 хп. Вы сейчас серьезно, да?